Триває наш ефір. Дуже багато цікавої інформації, тому продовжуємо нагаємо час і розпочинаємо з того, що саме проголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко запропонував провести перемовини саме у його країні. Президентам України, Росії та Штатів, він гарантує, що зустріч пройде спокійно, без шуму і без криків. Про це він заявив в інтерв'ю американському блогеру Маріо Науфалу. Також Лукашенко сказав, що вважає Трампа самостійнішим президентом, аніж був його попередник Джо. байдена надо договариваться хотите приезжайте вот рядом 200 километров от э, границы до киева белорусской границы ну 500 километров полчаса на самолете приезжайте вот здесь сядем спокойно без шуму без криков договоримся Поэтому передайте Трампу. Я його жду здесь. вместе с Путиным и Зеленским. Ото ні сіло, ні впало Трампу приїхати до Білорусі. Але тим не менше, також Лукашенко заявив, що штати вчинили неправильно, коли сказали про низький рейтинг Зеленського. У нього ніколи не було 4% підтримки. Про таке заявив власне Лукашенко в інтерв'ю. Але, коли він говорив про це, я на, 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 зауважу тільки, що Лукашенко Не просто, якби повернувся до теми рейтингу, він просто типу ну не 4% у Лукашенка, а рейтинг зеленського трохи більше, типу 14-17%. І при цьому він сказав, що 57% на підтримку Зеленського це явне перебільшення. Ось отак, от начебто, і не образив, але знову ж таки ну збрехав. скажімо так, і будемо говорити, що ж це за поява. Лукашенка в інформаційному просторі. З чим воно пов'язано, говорити з нашою спікеркою. У мене на зв'язку Тетяна Мартинова, політичний блогер і голова фракції Досить боятися у координаційній раді білоруських демократичних сил на телефонному зв'язку. Пані Тетяно, я вас вітаю. Я вас вітаю теж. всіх. наших глядачів. Дякую за запрошення Вибачте, що сьогодні. Тільки голосом, і тільки угу. так все... Ні, Нема німа доброго зв'язку зараз. Але все одно, спасибі величезно, що вийшли і готові поговорити. От мене запитання: що це за яв... явлення Лукашенка поперед е, камери, і попри і поперед е, глядачів і слухачів. Для чого це зроблено? Ця заява із запрошенням, начебто, Дональда Трампа до Білорусі. Що це за крок з боку Лукашенка? Слушайте, ну Циявиш, это же профессор Урина офтальмологии я уже давно про это говорю. Ему, в общем-то, все равно, что говорить, главное на камеру, чтобы как можно больше людей услышало. Значит, смотрите, что происходит. За это за все платит Москва. В Москве сегодня выгодно, в принципе, чтобы вот этого вот своего коверного таскать как можно дальше назад показывает, что, смотрите, тут вообще адекватные люди. Мы видим заявление Трампа. Мы с вами сегодня в этой мутной воде наблюдаем тот кошмар и ужас, да, от которого мы периодически просыпаемся с осознанием того, что все пропало. Да. Мы окажемся в ситуации Южного Вьетнама, да, когда просто закончатся снаряды. На следующий день мы просыпаемся и понимаем, что нет, это просто исполняют. На самом деле все не так уж и плохо. На третий день мы просыпаемся, у нас еще какие-то новые вводные. А Лукашенко – это просто одна маленькая деталька, которую юзают в данном случае, чтобы она ртом в ухо что-то рассказывала. Ведь посмотрите, вот этот вот, не Супер Марио на Уфал, он вообще кто? Это чувак, который просто, ну, у него общество, сообщество криптонов. Это криптоны, американские криптоны. Понимаете, его вытащил на свет Божий в октябре 2020 года Маск. Раскрутил его аккаунт в, в Иксе, да? Угу. То есть единственный человек, единственный аккаунт, на который подписан не Супер Марио, значит, этого аккаунт Маска, да, у него там есть 2 миллиона или сколько подписчиков. Ну, подписчики и просмотры, знаете ли, это вещь, которая накручивается элементарно, если это твое. Это если не твое, тоже накручивается, но там денег надо много. А если твое, так и вовсе. Кому из американских криптонов нужен этот выживший из ума дед, который редкоземельные металлы называет редкоземельными материалами и никак не может выучить одно новое слово? И микросхемы у него самые крупные в мире, понимаете? То есть... Он же сказал уже, да, что мы тоже должны найти, у нас точно есть. Надо копать. Копать просто надо, и мы тоже найдем редкоземельные материалы. У нас прям в белорусских лесах и болотах. Ну вот он такой, он так мыслит. Не мыслит по-другому. Все интервью у меня на канале есть ролик, что скажет это. Я его выпустила еще в конце февраля, когда был анонс Мама Макфелла, uh -huh. что он будет делать интервью с Лукашенко. Вот. Я там он небольшой, минут 20, наверное, 25. Я рассказала все, что и как он будет говорить. Вот он именно так все это и сказал. Угу. Абсолютно прогнозируемый. Не надо ждать никаких сюрпризов. Я и Франция в опасности, поэтому я спас Францию. Еще кого я спас? Конечно, и, и ЦРУ и МИ-6 сказали мне спасибо за то, что я спас Россию от пригожины. И Путин мне благодарен, потому что я молодец. И посмотрите, а, и вот смотрите, ведь президент Трамп, он же хороший парень, но он совершает такие ошибки. Вот не надо вот этого вот. Там еще у нас 15-минутный мастер-класс, что делать Трампу, что не делать, понимаете? Это ну, такое вообще чудо, я не знаю, раз чудесное. Чудо-человек. Пани Татьяна, А скажіть, будь ласка, чому Лукашенко про яку самостійність стверджує Лукашенко? Він каже, що Трамп самостійніший, аж ніж попередник його Джо Байден. На що це він натякає? Що про яку самостійність більшу на відміну від попередника він зараз говорить? Слушайте, ну кого-то что ему надо пинать в, в, в Америке всегда же. Америка какая была, значит, она нас шатала, пыталась захватить наши ресурсы, да, и вот это все. И 20 год это тоже Америка, и это USAID-компания, которая не только нас, вообще все приличные страны. Сейчас он разговаривает с американским блогером, которого прислал, собственно говоря, Маск, который поддерживает Трампа. И то есть сейчас как бы пинать Трампа нельзя, с Трампом надо... К Трампу надо, с уважением. И, соответственно, надо как-то отделить от всех остальных. А как отделить? Только так. Придумать ему некое качество, которое у остальных не было, а у него есть. Вот остальные были не самостоятельные, да, такие вот клоуны мировая закулиса, рептилоиды и бла-бла-бла. А Трамп у нас молодец, красавчик, сам все делает, и реформы. И вообще вы молодцы. Единственное, что вы все неправильно делаете. И говорите. Вот, потому что иначе, значит, тут у вас ничего не получится. Тут же не, не применил сказать Лукашенко. Вот, а вообще вы молодцы. Ну, такой стандартный. Стандартный. Первая часть предложения про одно, а оканчивается оно другим. Ничем не отличается независимо от того, говорит он про рабс, про долгунца, который постоянно теребит, или про президента Америки. Угу. Пані Тетяно, чи може так статися, що ну, оскільки був блогер, якого витягнув свого часу Ілон Маск, як ви сказали, і що є підозри, що саме і він прислав до Лукашенка його взяти інтерв'ю, чи може зараз на треку питання війни. Яку веде Росія в Україні вигулькнуть в Білому домі, з'явитися і використаний може бути сам Лукашенко? Чи не розглядати взагалі такий варіант, що Лукашенко навіть і тут на цьому треку переговорному може теж якусь роль зіграти і його витягнуть саме штати? Слушайте, ну вот в нашем дурдоме, в котором мы сегодня, да, не непредсказуемом, они племя маори из Австралии воскресят и, и вытягнут, понимаете, в Белый дом, если им понадобится это в качестве коверных. Потому что, ну, как бы и треснул мирно пополам, дымит разлом. Понимаете? А для чего им ну, скажу... якщо... а да. да. будет же быть потребен Лукашенко, если уже вот так вот разглядать такую версию? Ну, они пока бегают по оси зла. Ну и посмотрите, что происходит. То, что делает Трамп, то, как он пытается керовать, какими он апеллирует глаголами, придется никуда не денутся, да? Uh -huh. То есть он демонстрирует нам неадекватность в принятии решений. Он демонстрирует нам авторитарные методы. Чем But... это закончится? Это бравада ли условно, да, исполнение и после этого последует нечто иное, и мы в какой-то момент скажем: ах вот зачем это было? Ну теперь-то понятно, да? У -у -у. Или он действительно решил нагнуть американскую э, систему через колено и верит в то, что у него это получится? Ну посмотрим. Я не хочу посмотреть э, фильм сэвелво, да, у -у -у. то что на русский язык перевели как падение империи. За одваємним стеклопакетом. Ми в кіно вже сходили, посмотрели. Спасибо, нам не понравилось. Спасибі величезне, пані Тетяно, вам за включення і за розмову. Всього вам найкращого. А глядачам нагадую, що це була Тетяна Мартинова, політична блогерка і голова фракції Досить боятися в координаційній раді Білоруських демократичних сил і обговорювали ми те, що. Відбулося явлення Лукашенка з його заявами стосовно того, що він запрошує до себе Дональда Трампа, що він би не проти прийняти і Трампа, і Зеленського, і Путіна. Тобто хай приїжджають для переговорів і оберуть для цього Мінськ. І він навіть сказав, що ну, не треба ж так от понижувати рейтинг Зеленського, в нього ніколи не було 4%, але при цьому збрехав і сказав, що ну, в нього рейтинг десь в межах 14-17. Ось отак от.